Більше про нинішній епідеміологічний стан та про те, як запобігти хворобі, ми поговоримо із Назаренко Лілією Іванівною Черкаським міським дитячим імунологом. Вітаю вас! Добрий день зараз у суспільстві. Справжня паніка. Люди бояться захворіти свинячим грипом. Чи впливають насправді такі настрої на опірність організму людини? Паника на сегодняшний день, конечно, в обществе существует, потому что с разных каналов телевидения, с центральных, с местных каналов часто звучит противоречивая информация, подаются данные об смертных случаях, об вспышках в отдельных регионах страны. Поэтому население наше, конечно же, обеспокоено. Вот. Это, всем известно, вызвало такой ажиотажный спрос на медикаменты, особенно на иммуномодуляторы, на противовирусные средства, на поливитамины. И мы оказались сейчас в такой ситуации, что когда больному действительно необходимо назначить какое-либо лечение, он обращается в аптеку, а нужного препарата, в общем-то, купить не получается. Ситуация, я думаю, постепенно стабилизируется, и, в общем-то, все необходимое, то, что нужно, в, аптечных, в аптечной сети появится, и при необходимости пациент может, может обратиться в аптеку для того, чтобы приобрести необходимые препараты. Если говорить о целесообразности назначения и употребления иммуномодуляторов, а таких очень много, скажем так, в аптечной сети по типу орбидола, амизона, амиксина и других, анаферона, других препаратов. Это все не специфическая защита от гриппа. И Всемирная организация здравоохранения на сегодняшний день не рекомендует употребление этих препаратов с целью повышения иммунитета как в предэпидемический, так и в эпидемический период, для того, чтобы защитить организм свой или организм ребенка от гриппозной инфекции. Что касается поливитаминных препаратов, то эти препараты действительно актуальны как в детском, так и во взрослом возрасте. Они должны назначаться только под контролем врача, поскольку бесконтрольный прием любых препаратов, в том числе и витаминов, он может привести к нежелательным последствиям для организма. И какая реакция черкасских патентов на ситуацию еще склалась, а еще хвылюя людей наибольше? Ну, на сегодняшний день, конечно, первый вопрос, чем защититься от гриппа, каким образом повысить, скажем так, иммунные защитные силы организма и как бороться с гриппом в случае, если появляются первые симптомы заболевания. То в данном случае, конечно же, мы советуем, чтобы... Наши пациенты, это дети и их родители, при первых симптомах с подозрения, если у них возникают первые симптомы, похожие на грипп, обращались обязательно к врачу. Лучше, если это будет вызов на дом врача, для того, чтобы не приходить с признаками инфекционного процесса в детскую поликлинику или во взрослую поликлинику, не инфицировать окружающих и не подвергать опасности возникновения каких-либо осложнений этой инфекции. Тому самоліченням я рекомендую не займатися і в першу чергу, звісно же, обратиться к врачу. Один з методів профілактики грипу це вакцинація. Чи доречні зараз щеплення і від сезонного грипу, і від каліфорнійського, якщо, звичайно, буде вакцина. Ну, вакцинация на сегодняшний день является единственным, скажем, таким действенным методом профилактики гриппа. Вакцинация против сезонного гриппа актуальна и на сегодняшний день, как собственно и актуальна вакцинация против гриппа пандемического. Что касается вакцины против пандемического гриппа, пока еще она на стадии регистрации. Вопрос завезения ее в Украину решается на уровне кабинета министров Министерства здравоохранения. Что же касается вакцинации от сезонного гриппа, то здесь нужно отметить, что среди, когда развивается пандемия, то среди всех случаев заболеваний до 40% заболевших ⁇ это заболевшие сезонными вирусами гриппа. Поэтому это само, само о себе говорит, что вакцинация является, скажем так, необходимой для того, чтобы защитить определенные контингенты населения. О поголовной, скажем так, вакцинации я бы не говорила, но о тех контингентах, которые относятся к группе риска по осложнениям именно от гриппа, а это контингенты, такие, которые страдают, люди, которые страдают хроническими заболеваниями бронхолегочной системы, хроническими заболеваниями сердечно-сосудистой системы, какими-то метаболическими нарушениями, такими, как, допустим, сахарный диабет, такими заболеваниями, как бронхиальная астма, заболеваниями почек. То есть это есть группа риска, у которых в случае возникновения гриппа может усугубиться свое основное заболевание и привести к негативным последствиям. Поэтому эти группы обязательно нужно защищать в предэпидемический. И уже сейчас, поскольку мы находимся в эпидемии, то вакцинация все равно остается актуальной. Кроме того, мы, в общем-то, ожидаем вторую волну подъема заболеваемости, которая обычно при сезонной вспышке гриппа приходится на январь-февраль и у нас есть еще время для того чтобы защитить вот эти вот группы риска от сезонного гриппа и остальное запитание еще на вы повернулась из лектора нарада и министерства охраны здоровья какие остальные новости ну на, сегодняшний, на сегодняшнем селекторном совещании министр здравоохранения призвал всех медицинских работников ну, консолидироваться вокруг сложившейся проблемы, призвать население к тому, чтобы, в общем-то, немножко утихла эта паника вокруг создавшейся ситуации, настроить наших, наших сограждан на то, чтобы при малейших признаках заболевания обращались к врачу и не занимались самолечением. На сегодняшний день у нас проводится подсчет по всем регионам необходимых, необходимого количества доз вакцины, которая будет ввезена для вакцинации против пандемического гриппа. И решается, оговаривается тот объем, значит, те контингенты, которые будут вакцинироваться вакциной против пандемического гриппа. Кроме того, акцентировалось внимание на том, чтобы повысить все-таки уровень противоэпидемических мероприятий. И то, что вот проведено по территории всей Украины и в области, разобщение коллективов, каникулы в школах, в средних, специальных и высших учебных заведениях, масочный режим, который проводится на сегодняшний день, это все есть хорошо и все есть положительно. И, возможно, благодаря вот этим противоэпидемическим мероприятиям удается все-таки сдерживать ситуацию по гриппу на, скажем, таком относительно спокойном уровне. Ну что ж, спасибо, что завітали до нас в студию. Нагадаю гостем Вика Новин сегодня была Назаренко заренку Лилия Ивановна Черкасский, дитячий Кей